Ребят, воскресенье не было целый день меня дома. Вот вечером приехал. И смотрите, подошел к груше. Я обалдел, конечно. Соседей спросил. Они говорят, был очень сильный ветер. И вот смотрите, что сильный ветер натворил. Обтрусил все груши. Это зимний сорт. Не знаю, как называется. Позднего созревания. Но они вообще еще зеленые. То есть не годятся они пока в еду. Ну, вот такое вот горе ветер натворил. Трусил все. Ну теперь разве что на компот. Сейчас посмотрю, соберу, может быть на компот. На компот, наверное, пойдет. В еду они негодные, они еще зеленые. Вот такие бывают ветра у нас в Ейске.